Всем привет от больной Лили. Нужно потихо возвращаться к съемкам. Ира тут кушать готовит. Нытику стоит вон. У меня еще голос такой, кашель. Мы тут будем курочку с макарошками, и это будут макарошки со своим мясом. Как ты, Юра, тут без меня, пока я на больничную? Вот. Тяжко? Ухаживаю за всеми. Да? Свалилась на тебя такая, да? Полностью, все. Еще квартиру уборку надо сделать сегодня сам все. Нет, это подождем мы. Да? Ну, конечно. Что, я буду проветривать квартиру? Ну, как бы, ты больная. Не, ну, квартиру-то проветриваем, ну, как бы, ну, уборка-то уборка, тут сквозняки везде будут, когда уборка. Да. Поэтому, ну, Кому-то уже побриться надо, мне кажется. Подожди, когда ты выберешь. Я викинг, я хочу такую бороду. Мне не нравится, у тебя как козлячая какая-то. Ну, потому что она маленькая, на у всех такая. А потом, когда подрастет побольше, такая вот, я сделаю косички тут. Такие чик-чик-чик-чик. Ну, буду лысый, с такой бородой с косичками. Мне не нравится. Понравится? Нет. Ну. О, в натуре может так и сделать. Нет. Ты же не хочешь под блондиночку? Нет. Под корешечку? Я не буду под хочешь, как блондиночку. раньше было, видишь? Говоришь, я вот так хочу, так и я так же сделаю. Обрасту и все. Как аппетитно ест, да? Поближе. Покажи, щелкай. В общем, я еще болею, простывшая. Это уже, наверное, мой 5-й день. Все никак не могу выздороветь. Сегодня ходила к врачу, потому что у меня дикий кашель. Сначала он был сухой, теперь у меня тут как будто бы все внутри собирается. Я не могу откашляться. К вечеру у меня поднимается температура 38. У меня сначала знобит, потом мне дико жарко. Под утро мне становится жарко, я какая-то вся мокрая, потная просыпаюсь. Сейчас вот вообще была вся красная, но уже немножко прошло. Ходила к врачу, беспокоилась. Ну, то, что тут вот здесь все стоит, еще вот эти хрипы. Думала, чтобы не было никакого воспаления, не дай бог. Все, сходила, послушали, вроде бы сказали, что все хорошо, надеюсь. И это как-то начальный или легкий бронхит, что-то такое. В общем, меня ничего не откашливается, вся мокрота собирается здесь, и как-то очень вот тяжело прям хожу, хриплю как медведь. Вот, особенно вечером проблематично заснуть, и кашель этот, конечно, дурацкий. Написали мне еще всяких таблеточек, сходила, закупилась, и так. Тоже у меня тут приезжала Юрина мама в гости к нам, привезла мне кучу разных витамин. Привезла еще тут от кашля всякие таблетки. Я, конечно, не знаю, покажу по-быстрому, а то особо, наверное, показывать нельзя. Смотрите, это мой таблеточный стол на данный момент. Это я сейчас купила и АЦЦ, и амиксин, вот этот вот. Лоротидин мне какой-то выписали. Тоже сейчас. Так, это мик я покупаю. Всегда мне помогает от головных болей. Самый простой мукалтин. Пью. И здесь у меня браксол, ибупрофен на вечер. Выпиваю. Здесь у меня еще куча всяких. Вот этот порошочек еще пила. Ацетилцистеин, господи. Как вы говоришь. Вот, и как-то мне все никак не помогает. Вот такую вот штуку привезла Юрина мама нам. Как дезодорант. В форме дезодоранта, но очень вкусно пахнет. Здесь в составе разные экстракты, и алоэ, какая-то, наверное, и мята, и что-то такое. В общем, он хорошо помогает, когда болит голова. Ой, какой он мятный, вкусный. Когда болит голова, когда укачивает, его можно мазать и за ушами, и виски, и что там еще им мазать. Можно и вот тут вот грудную клетку, в общем. Хорошо, особенно когда укачивает, дорогу брать. Здесь еще куча всяких витаминов, тоже особо показывать не буду, наверное, не очень это на YouTube тут понравится. В общем, YouTube всякие витамины тоже пью, куча всего. И вот еще корень солодки. Тоже самое такое простое средство из детства, кто знает. Тоже его пью.
И полоскать горло мне сейчас сказали. Особо меня не раздражено, но немножко из-за того, что кашель, то надо. Здесь еще и мед. И прям даже народными средствами тоже полощу в этой бутылке. У меня тут стоит настойка какого-то мха. Как он называется? Исламский, господи. Исландский мох. Не ирландский, а исландский. В общем, тоже собирали, это прям даже бабушка в Украине собирает, они там очень ценятся, этот мох очень полезный, можете загуглить, почитать. И вот мама мне его заварила, настояла и тоже выпью, он прям вообще хорошо помогать должен. Я вот только начала 1 день его пить, он тоже и когда кашель, когда вот эти вот все простудные заболевания, очень хорошо должен помогать. В общем, я и народными методами, и всякими таблетками, и пшикалками. И в нос мне, кстати, сказали купить аквамарис. А у меня был вот этот вот аквабаланс. Как-то покупала в фикс-прайсе. Тоже на основе морской воды. Поэтому тоже его тут пшикаю. И обычно мое ложе вот здесь. В гости к нам уже все поприезжали. Юрина мама вкусностей всяких привезла. Сейчас покажу, что нам интересненького привезла такого вкусного. Так, я уже сюда все просто запрятала. Так, вот такие вот конфетки. Бренди Бенс, какие там конфеты с ликером, наверное. Или виски, что-то такое. С чем они? Так. Или здесь ничего нету. Слушайте, что-то... коньяк. В составе коньяк. В общем, вот такие вот алкогольные конфетки пока лежат. Как-нибудь попробуем, когда выздоровлю. И 2 вот таких вот календаря. Это адвент-календарь. Было 2, я 1 уже подарила. 1 оставила нам. Посмотрите, какой милый. Для Юры класс. Прям здесь девочки. Здесь сколько, наверное, 23 числа или сколько. В общем, это молочный шоколад. И нужно открывать вот по числам, как адвент-календарь. Я, кстати, точно такой вот видела у кого-то из блогеров. Не помню уже у кого. Здесь будут разные девушки, поэтому чуть попозже будем с вами вместе открывать. Все равно, что все праздники уже новогодние прошли, но ничего страшного. Люблю такую штуку. И думаю, Юре будет особенно интересно посмотреть, что же там за девушка в разном окошке. Пускай пока здесь красотки постоят. В общем, лекарств всяких привозили, вкусняшек попривозили. И родители приезжали, и водичку, кстати, уже ездили на дачу, ночевали. И сказали, что вроде хорошо, неплохо, не холодно. Юра кушает, приятного аппетита. А я сейчас собираюсь, кстати, попить чай, потому что с утра ходила к врачу и ничего не успела. И родители, когда едут с дачи, там есть такой фирменный магазин Дзержинский, кто там живет, Дзержинский или где-то рядом. Там вот можно купить вкусную колбасу. Она, кстати, не во всех магазинах продается, а вот именно в фирменном том магазине есть. Тоже заезжали к нам, привезли. Юра уже, смотрю, заценил. Вот такая вот по-домашнему от Викос. Смотрите, какое мясо прям. Кузя. Такая вот мясо прям мясная. Даже сала нет. Понравилось тебе, кстати? Вот, и еврейский продукт из говядины. Тоже, мы вроде бы, по-моему, в прошлый раз кушали. Тоже вкусно. Сейчас хочу попить чай, потому что ничего не пила, быстро полетела. У нас сейчас солнце, кажется, такого тепленько. На улице вообще капец, как холодно. Я пришла вся красная. Дикий ветер, наверное, зимой было намного теплее, чем сейчас. Был такой дикий снег утром. Прям метель такая. Я думаю, блин, как это мне сходить, а мне еще плохо. Я какая-то вся красная, у меня как в жар, в пот. В общем, ужас. Не знаю, как-то затягивается моя болезнь. Хоть думала быстро-быстро, а как-то все тут так долго-долго проходит. То лежу вечером, мне часов, наверное, к 10, 9-10 становится как-то плохо. Мне холод бросает, потом у меня температура поднимается и все. Сейчас, конечно, немножко получше, но голос такой, и слабость еще
есть, так что будем лечиться. Я тут теплилась, а тут дома в майках ходила, делала свою такую тельняшку. И штаны напялила, чтобы мне было тут тепленько. А то капец, то в холод, то в жар. Но погода, конечно, изменчивая. Офигеть. То снег сыпал, я вам с утра не показывала, потому что мне было дико плохо. Торопилась быстрее. А сейчас, блин, чистое небо и облака, и снега. Ну, кто встал, наверное, в часов 9, то даже, наверное, снега и не увидел. А метель была такая, ужас просто. Чаек заварила и наделала нам здесь с Юрой бутербродиков. Я люблю, если бутерброд, то должно быть много колбасы. Прям вот много, тоненькая, но много. Посмотрите, какая она красивая. Мясо, даже сала практически нет. Очень-очень вкусная. Так что будем сейчас в обед, но завтракать. Так, покажу, что купил. Тут Юра сходил в магазин. Байкал. Говорила не брать никаких напитков. Ну, в общем, опять. Батон. Чиабатта. Это что? Вот это что такое? Плетеное. Ой, это, мне кажется, что-то сладкое. Я не знаю, что это. И тут не написано, что это. Что-то, наверное, вкусное. Здесь 2 сметанника. И здесь что-то еще вкусное. Так, дальше 2 масла. Здесь молоко уже достали из пакета. Молоко, сметана, соевый соус. Так, сейчас мы посмотрим по чеку, что это такое. Булочка Мерси какая-то. Сдоба с джемом. Вот, сдоба с джемом, а черненький это булочка Мерси. Дальше, что у нас здесь? Огурчики бочковые. Любитель огурцов бочковых. Помидоры. Что я думала, Юра сходит по-быстрому в магазин, а тут целые пакеты. Морковка. Лук. Я вроде это не заказывала. Это наш вообще пакет? Брокколи. Так, мясо решил взять. Это у нас крылья. Так, а это грудка. И здесь я вижу 2 пакета картошки. Картошка у нас закончилась. Какая картошка? Какая? Длинная вся, видишь? И сколько она стоила? Длинная, обыкновенная. Но она почему-то вся длинная, там лежит. Видишь, какие все длинные? Может, сорт такой? Ну, это сорт. Вот, и вот второй пакет, смотри. Смотри, какие длинные. Видишь? Даже маленькие и то длинные. Может, сорт такой? Лука решил взять. У нас же вроде был, или ты все равно пока есть решил взять? Не взял, не взял, а то часто ж какой-то. Ну, ясно. В общем, вот. А это что за булки такие новые там? Это чиабатта белая. Вот что тебе говорю, ломается. Видишь, их смотри. Ну, Вот нажми сильнее. ну я ведь нажала, Вот, не видишь? ломаю ее. Это интересно. Ну, а это, типа, сдоба с джемом. Вот, джем. Угу. Мягкая Будем просто, видишь, пробовать, какая? ага. Короче, что-то Юра сегодня по булочкам решил. Что ты так по булочкам решил Что? пройтись? Ну, смотри, это не надо было, хлеб ты попросила. Угу. Ну, вот, и ты И захотела. сметанничек Ну, захотелось. захотела сметанничек, ну, или какую-нибудь булочку, вот начала говорить. Вот, сметанник ты захотела, говоришь, посмотри какую-нибудь булочку, ну. Я посмотрел вот эти вот красивые с кокосом, думаю, ну, возьму по этой по булочке. А потом видел, что это мягкое, свежее, взял, и все. А вот это кому ты взял? А это было на акции просто, поэтому думаю, ладно, возьму уже под пиццу на акции. А тебе не кажется, что тебе каждый раз, ты идешь в магазин, каждый раз акция? Ну, разный просто напиток. А еще, что ты мне взял драники, да? Там 2 драничка греются. Ну, обычные картофельные драники. Магазинные. И сейчас буду греть, кушать. Юра хотел сегодня сделать рыбу, но Не сегодня, я могу как сделать всегда. сегодня. Время уже, кстати, начало 10-го. Я могу сделать сегодня, но просто это будет тогда. Завтра у меня день молчания, могу молчать и делать. И уборку сделать молча.
и еду приготовить молча. Как хочешь. Не, хотя молча... Ну, ты будешь сейчас до 11 возиться. Молча, Готов? Молча не получится, потому что ты ж мне тут всю печенку будешь. Будешь учить, как мне готовить, как мне правильно убирать, как мне правильно что-то делать. Я вообще сейчас болею, поэтому я могу тоже молчать и отдыхать. Представьте, человек меня всему учит. Она даже меня учит, как мне, Да как мне правильно даже ходить. Я ей думаю, говорит, ты неправильно ходишь. Ну, зашибись. Смешно. Все дружно посмеялись. Да. Просто Юра мне должен был сегодня ужин приготовить, так как я болею. Что-то не справляется он с обязанностями. Пришлось идти в магазин, купить мне драники. Да, должна была быть сегодня у меня рыбка. Нет, на самом деле еда твоя была здесь в холодильнике, но ты ее не захотела есть, принципиально. Я хочу, чтобы ты приготовил или купил в магазине. Вот я пошел и купил в магазине. Потому что ты принципиально не захотела. Молодец. Ну ты же тоже бываешь Поэтому принципиально не хочешь. Не надо мне тут сказки рассказывать. А мясо ты что решил набрать? Мне кажется, у нас там уже отваливается все. Потому что крыльев нету. Крыльев нет, я решил... И куда ты сейчас их запихнешь, эти крылья? А это что? Грудка, да? Угу. Морозилка уже просто вываливается. Я не знаю, хочешь, делай пиццу, потому что, мне кажется, рыбы, смысл делать сегодня рыбу, потому что, ну, это вообще не дождемся мы сегодня рыбы. Должна была быть. Я совсем забыла, ребята, вам фрукты показать, которые Юра купила, положила их на стол. Сразу и забыла. Здесь бананчики, в общем, зелененькие, как я люблю. И взял еще мандарин. Я надеюсь, они будут сладкие. Нет, и без косточек. Кислые? Обыкновенные мандарины, скорее всего, так. Да. Потому что мы эти фирмы, по-моему, брали уже. Но они уже заканчиваются, Лили. Уже их происходит, поэтому я уже схватил, думаю, хоть с таких пожуем. Да, цитрусовых. Кстати, на, я положил уже, достал. Давай, хорошо. В общем, вот. Ну, банана, кстати, давно что-то уже не ели. Захотелось прям бананчиков. Я храню, кстати, фрукты в холодильнике всегда. И овощи. Не знаю, мне так больше нравится. Они дольше сохраняют свою свежесть, меньше портятся. И бананы не так зеленеют. В общем, мандарины тоже. То есть апельсины здесь у нас вот сейчас еще помидорки. В общем, все у меня в холодильнике хранится. Дранички мои готовы. Надеюсь, будут вкусные. Тут за сметаной даже драников не видно. Но я люблю, когда много сметанки. Пошла кушать. Вот Юрка не приготовил, но накормил. Кстати, вкусные были. Сейчас хочу попить чай какой-то. Сори, потому что кашель меня просто убивает. Кстати, после всех этих препаратов заметила немножко улучшение. У меня стало отхаркиваться, и мне как-то вот здесь вот намного легче. Я думаю, что через день, через два мне будет намного лучше. Я уже буду танцевать, плясать и радоваться. И думаю, что уже прям вот, ну, на 100% почти буду здоровенькая. Ой, как же я уже устала болеть, прям надоело. Пятый день, ужас, капец. Открыла листок вкладыш, почитать про таблетки МИГ. И смотрите, какой он просто пипец. Почти на весь стол. Это же надо вот... Захочешь что-то найти, прочесть и просто офигеваешь. Сколько писанины, сколько здесь всего, я просто в шоке. Наверное, первый раз вижу такой здоровый листок вкладыш. Что ж столько всего нужно прочитать, для чего, от чего. Да, капец. Полметра. Пиццер мой. Решил пиццу забацать все-таки. На ночь глядя. Как всегда. Смотрите, как старательно. Маслица-то распределяет. Ой-ой. Что, вылавливает угол там, наклона? Да? Уже тесто раскатал. Потом покажу, какая начинка будет. В общем, вот такая пицца у нас получилась. По минимуму ингредиентов. У нас. Ну а где она дома? У нас. Да, как делаем вместе что-то. Как делаем вместе что-то, ты говоришь, я сделала. Когда сделаю я, ты говоришь вместе. Ну это же я. В общем, вот такая пицца у Юры получилась. Да? Ага, у нас получилось. В общем, здесь грибочки, мяско, огурчик, лук. Это с одной стороны. А здесь
помидорка, но не такая свежая, а консервированная в банке. Кстати, где ты ее делал? Покажи. Я часто их использую в готовке, вам иногда показываю в покупках. Не обязательно этой фирмы, бывает разные покупаю. Вот они здесь, томаты резаные, есть томаты целые. Так что вот, будем пробовать. Все, отправляю. Давай, выше, выше, ага. Все. Отправляю в духовочку на 200 градусов. На 200, да? Я больше ставлю. Ну, давай 210. Больше я ставлю. По 240 я ставлю. 220 поставлю. Ну, поставь 220. 220. Поставь пока на 20 минут. 20 минут. Все. Потом, если что, еще включим. В обед, что жарилась рыба. Будет суп готов. Пицца будет. Разошелся, смотрите. На ночь глядя, без 15-11 суп завтра? решил сварить. Что завтра ничего не делать? Да, пицца. Завтра буду молчать. Завтра день молчания. Обед молчания. Молчание завтра. Решил суп забабахать. Грибной, говорит. И рыбу будет мариновать. Так что посмотрим на Юркины кулинарные способности. Разошелся, так разошелся, не на шутку. Что, лайфхак показать? Да, Юра хочет показать свой лайфхак. Вот эти грани на баночках, знаете для чего? Многие не знают, я сама не знала. Кстати, недавно видео увидела где-то. Смотрите, что он делает. Ну, чтобы видно было, тут соль Давай на сыпется. руку себе, чтобы было видно. Чик-чик, смотрите. Всё. И перец. Я его сюда высыплю, да? Да, может уже много. Смоем. Да. В общем, вот, соль и перец. И я недавно тоже видео посмотрела. То ли в Инстаграм у кого-то, то ли в ТикТок увидела. Точно так же сделали. Чик-чик, и оно как бы все высыпается. Поэтому попробуйте, кто не знал. Мне кажется, крутая идея. Для того, чтобы не трясти эту вечно банку. Вот, чик-чик и все. О, жарится, что-то парится. Вкусненько, наверное, будет. Я даже кусочек пиццы заценила. Юра тут целых 4. Ну как тебе пицца? Вкусно. Вкусно. Завтра буду Вкусно, пробовать. края только чуть-чуть подгорели. Ну да, что-то она чуть-чуть. Края вот это. чуть-чуточку. Ну это тесто такое. Она еще полежит, потом она становится такой более мягкой. И Юра уже суп сварил. Тут прям его какой-то супер фирменный рецепт и разные грибы. Тут, кстати, не только лисички. Нет, тут пару грибочков темных попалось. Угу. Там еще такие попались, такие, но я их выкинул. Какие такие? Такие темные. Куда ты выкинул? В смысле? Так это же все съедобные грибы. Ну блин, там 3 гриба уже. Я думаю, либо уже много будет, они такие как сопли. Думаю, весь суп испортят мне. Короче, здесь смотрю морковка, лук. Еще, говорит, сало зажарил. Что? Сало с луком зажарил. Зажарил на сковородке, вот оно. Зажарил на сковородке и потом-то все сюда, чтобы был наваристый. Конечно, ясно. Короче, грибной-сальный суп. Нет, так сало-то как бы, ну, Ясно. грибной, суп грибной. Ага. Супный Просто грибной такой- с салом. Короче, Юрин рецепт фирменный. Ну, я даже сюда вот что еще добавляю в суп. Что? Гвоздика. Гвоздика. О, Господи. Я всегда, когда суп варю, добавляю гвоздику. И лавровый лист всегда добавляю. Ясно, молодец. Я такого не добавляю. Лавровый лист и В общем, гвоздику. будем пробовать завтра. Пускай тут наварится, настоится. Я, кстати, в грибной суп не добавляю макарон. А Юра вон добавил макарошек еще. Ну, молодец. На завтра, даже не только на завтра, на несколько дней нам тут хватит, да? Покушать. Вкусненько будет. Уже довольно-таки поздно. Я собираюсь спадки и тьфу, я вроде бы себя хорошо чувствую, потому что еще день назад в это же время у меня поднимается температура, меня знобит, трясет, холод прям. А сейчас я себя чувствую довольно-таки неплохо, поэтому буду держать кулачки, и вы за меня тоже держите, чтобы через день, через два мне стало максимально хорошо, я полностью поправилась и вернусь уже к вам полна сил. Поэтому буду отдыхать, поправляться, восстанавливаться. Всем спокойной ночи. Не забывайте подписываться на мой канал. Я безумно буду рада новым зрителям. И прощаюсь с вами. Всем спасибо за просмотр и пока-пока.